Так, наконец-то мы... Так, кто там есть? А ну-ка, отмечаемся. Все видно, все слышно. О, все, наконец-таки настроено. Так, всем привет. Что-то у меня ссылочка, кстати, на тот эфир не получилось запустить его. Так, ну подождем наших девочек. Кто там у нас еще подсоединяется? А то многие ждали, но как-то вот все никак мы не соберемся. Ой, жарко у нас сегодня. Очень жарко. Так, подсоединяются. Девочки, та запись, ссылка, вернее, на тот прямой эфир, который должен был быть, ну, в смысле сейчас, что-то, в общем, у меня не пошло, поэтому пришлось мне перезаписать, то есть начать по новый эфир. Так, кто есть, отмечайтесь, слышно, видно, как меня вообще. Кто там есть? Я пока буду собирать наши материалы для работы. Так. Девочки, у кого который час сейчас? И мальчики, если кто-то с нами, мальчики. Так, что еще хотела? Утюжка, ножнички, вроде все. Добрый день, все хорошо? Ага, Ростов-на-Дону. Добрый. Прекрасно. Так, все потихоньку подтягиваются, смотрю, подтягиваются. Ага. Так, кто помнит, что мы сегодня плетем? Плетем с вами, значит, пенал для ручек и карандашей. Так. Все хорошо, все прекрасно, рада. Отлично. Раз видно, слышно, самое главное. Хорошо. Так. Ага. Все видно, слышно. Ага, 5 часов. Ленинградская область. Прекрасно. Все подтягиваются девочки потихонечку. У нас, как всегда, Новосибирск. Здравствуйте, Мариночка. У нас, как всегда, как-то вот так вот все подтягивается, а потом начинается слет. Так. Угу. Прекрасно. По чуть-чуть. Все, сейчас мы настроимся. Так. Значит, помните, что мы должны были сегодня... 21:07. Ну, в принципе, можно и посидеть на прямом эфире. У кого-то день, у кого-то вечер. Ну, я думаю, в принципе, нормально. Так, отключу звук, а то сейчас начнут мне тут... Девочки перекличку делают, что у меня эфир. Приходит мне сообщение. Так, ну что, потихоньку начнем подтягивать. Уже девочки остальные начнут подтягиваться, а мы потихонечку начнем делать. Так, не знаю, кто на эфире. Старички, новички. Ага, Киев с нами. Прекрасно. Все, значит, по чуть-чуть девочки подтянутся, остальные
Значит, мы говорили о том, что будем делать пенал для ручек, карандашей. Я сейчас себе... Где у меня тут уже была кисточка? Я уже куда-то закинула. Нет. В общем, взяла вот такую ручку. Ну, это так, как типа образца. Какие-то кисточки у меня тут. О, отлично. Все потихоньку, я же говорю, девочки потихоньку стягиваются. Так, значит, взяла я, ну, приблизительно, да, там, что у ребенка может быть? Какие-то карандаши. Ага, есть. Ну, ничего, главное, что интернет есть, видно, хоть это уже хорошо. Так, значит, какие-то ручки, да, какие-то карандаши, то есть мы будем туда складывать. Скажу сразу, значит, до эфира мучили меня и терзали. Всем добрый. Терзали и мучили меня сомнения по поводу круглого, значит, этого пенала. Ой, здравствуйте, Леночка, спасибо. Спасибо. Я стараюсь делать МК более или менее такими, ну, подробными. Ну, так, отвлекаемся. Ладно, все. По теме идем. Значит, что я себе делала? Значит, я себе, как говорила, вот такой вот у меня из-под пищевой пленки вот такой вот тубус у меня остался. Ну, как получается, катушка это, да, вот. Мне показалось, в общем, она слишком тонкая, ну, узкая. Я, в общем, на нее одела картон, обмотала скотчем. Ну, думаю, наверное, хватит. Ну, в общем, я сплела. Сделала два варианта. Покажу сейчас, что получилось. Так, трубочки брала старые, какие нашла. И получилось вот такие вот две штуки. Не знаю, видно или нет. Я сейчас чуть-чуть приподниму, чтобы повыше, может, было. Вот, значит, вот такие вот два пенальчика круглых. Честно, ни от одного, ни от другого вообще не в восторге. Ну, надо было понять мне, потому что все-таки, допустим, если там новичок сплетет, да, то, ну, как-то, ну, надо, в общем, сделать так, чтобы все было удобно. Значит, первый вариант я делала вот такой. Наобум делала, поэтому тут хоть так, хоть это, в общем, неважно, как оно получилось, но получилось, что он, кстати, не обработанный, абсолютно ничего, как сплела, так и сплела. Мне не нравится. Не нравится почему? Не нравится потому, что даже если покрыть, то есть вот эта вот крышка, она начинает сдирать. Сдирает верхний слой, и мне не очень нравится. То есть, просто легкую, допустим, какую-то, да, крышку сплести, ну, я имею в виду, не затягивая, а более свободную, то я боюсь то, что даже если он в рюкзак ребенок поставит, да, то крышка как-то открыться. Ну, в общем, я почему-то посчитала, что, ну, мне такой вариант, ну, не нравится. Ну, как-то вот я с таким расчетом, что вот, ну, как-то мне не очень. Вот что подевалось, как-то я, в общем, передумала. Он не обработан, просто сплетен, оставлен. Значит, еще был вариант, то есть, еще хочу по поводу этого сказать, то есть нужно в любом что-то плести такое, да, чтобы вот, допустим, если мы вот туда вот ставим, вот, то есть это нужно постоянно, это нужно как делать? Это нужно вот так, да, то есть на руку. Ну, ладно, это у меня сейчас нет колпачка, ну, то есть как-то я подумала, что, ну, не совсем оно, ну, удобно. В общем, передумала я такое делать, откладывала. Вариант второй. Что я себе второе думала? Думаю, ну ладно. Ну, раз это мне не нравится, то тогда может какой-то другой вариант. Так, чтобы, допустим, да, там наполовину крышка была, наполовину была нижняя часть туда, куда будет ставить. Что делаю? Тоже
сделала вот такую вот штуку. Здесь вроде вариант получше. Но опять же таки, с учетом наших детей, это ж начнется вот так. То есть заталкиваем пальчик. Здравствуйте, здравствуйте, Настя. Да-да-да, наконец-то вы попали. Всем привет, привет, Аленочка, привет. Вот, продолжаем. Значит, наши дети обычно там заталкиваем пальцы или делают вот так, да. Ну, это, как правило, я вот сужу по своему старшему ребенку, помню. Вот как-то мне совсем вот это вот тоже, ну не нравится мне вот эта вот часть. Плюс помимо этого тоже, значит, что тоже, значит, стирается вот эта часть, даже если мы покроем лаком, все равно крышку нужно плести как-то, я подумала, туже, да. Она вроде туго одевается, ну, вроде нормально. Ну, вот как-то вот, ну, мне кажется, что не совсем будет практично. В общем, я думала уже как хочешь, но думала, что-то нужно делать такое, чтобы оно было интересным и каким-то практичным, правильно? Ведь мы для практичности делаем. Вот, ну, в принципе, это можно не как пенал, это можно как какую-то коробочку. В общем, что я надумала? Значит, так, сейчас почитаю. Тут девочки заходят, а я все не отвечаю. Так. Забежать, поддержать, поздравить. Поздняя ночь, посмотрю в записи, удачи. Спасибо, Натулечка, спасибо большое. Знаю, что у тебя уже поздно, ну как-то вот так вот у нас получается, что в такое время собираемся. Может, в течение недельки, там, в течение дня сделаем еще прямой эфир, так, па-ля-ля. Так, ладно, продолжаем. В общем, тут, в принципе, что здесь? Здесь без бортика, просто вот сплетенный тубус. Видите, вот мне уже вот не нравится, ну, не обработан, поэтому все выпрыгивает. Здесь без бортика, без ничего, просто вот такая вот. Плела на вот эту часть. Ну, опять же таки, говорю, мне не очень нравится ситец, веревочка в 2. Здесь просто была веревочка в 2. Ну, как-то мне не очень нам вот эта вот форма. В общем, это такое. Решила я сделать и красиво, и полезно, и надежно. И в то же время будет и новичкам, и, я думаю, старички для себя что-то, может, новое возьмут. Но это как бы дело каждого. Значит, решила, что я делать. Будем плести прямоугольную. Потому что все-таки круглая, вот как ни крути. Я думала, круглая по практичности будет лучше, а нет. Значит, будем плести прямоугольную, прямоугольник с крышкой. Но крышка это все будет хорошо. Крышки я, значит, нашла, купила вот такую вот резинку. Кругленькая такая вот резиночка. Как раз мне черная попалась. И нам понадобятся любые бусины, все, что у вас будет. У меня вот такое. Кстати, в Украине вот такую штуку я покупала в Авроре. Между прочим, здесь наборчики разные. Удобно. Это тоже в Авроре я покупала. Вот, любые бусины можно подобрать. И еще нам что нужно будет? Где моя коробочка? Вот такая вот штука. Вот. Как ее? Не джутовая, а как ее, боже. Ну, джутовая, наверное. Бог. В общем, неважно. Вот такую вот штуку. Все это я объясню, куда и что мы будем крепить. Наверное, мы приступим. Меньше ля-ля, больше делаем, правильно? И постепенно будем, как говорится, ля-ля-ля-ля и плести. Я себе приблизительно размеры где-то, ну вот давайте так вот, ручки, карандаши, да, можно, чтобы резинку какую-то
стерку ставить. Ну, давайте вот так вот. Вот мы кладем. Вот. Может, какие-то еще будут там карандаши такое вот. Сантиметров 9 мы плетем на вот 24. Вот 24 на 9. Вот так вот мы будем плести. Кстати, еще скажу, почему именно решила плести прямоугольное. Наверное, это поможет сейчас и новичкам, и может, допустим, девочкам, которые уже плетут там не первый год, но в стойке вот так вот гуляют, прыгают, да, то мы сейчас будем плести как раз вот именно прямоугольное полотно в прямом эфире, и буду как-то что-то подсказывать, ну, естественно, отвечать на вопросы. Да, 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 да. Вот и я тоже вот подумала, кстати, эту же штуку можно использовать и как футляр, вот я говорила, да, и как пенал. Просто вот я же говорила, что вот по вот этим штукам, кстати, здесь внутренний бортик я делала. Ну, в общем, я так подумала, что, ну, не совсем это будет практично из-за того, что постоянно будет вот это, знаете, открывание-закрывание. И, ну, все-таки оно даст о себе знать. Поэтому я решила все-таки делать так, чтобы все было и практично, и удобно, и прямой эфир дал какие-то положительные, ну, положительные стороны с этого прямого эфира, а не просто, извините за выражение, почесать языком. Так, ну что, приступаем, да? Так, будут какие-то вопросы, задавайте, спрашивайте. Можете не обязательно у меня, можете у девочек. Мы друг другу чем сможем, тем поможем. Так, кто помнит, мы делали вот такие наши трубочки. Обшарпе, как я их называю. Видно? Я, кстати, еще скоро буду выкладывать видео. Это такое легкое обшарпа, а то совсем будет такое состаривание прям трубочек. Ну, мне тоже нравится. В общем, это все потихоньку. Поехали. Будем всем этим делом заниматься. Значит, буду делать двойные стойки с учетом того, что где-то прижал, где-то нажал. И чтобы... Да, так и делаем. Помудрим, подумаем, но сделаем с толком во всем. И в практичности, и в эфире, и полностью во всем. Так, делаю, значит, двойные стойки. Почему? Потому что все-таки где-то рюкзак, где-то или еще что-то. И, ну, чтобы при нажатии, там, да, там мало ли где-то сел на рюкзак, либо еще что-то, это же дети. Вот. Ну, в общем, чтобы все выдерживало. Ха-ха-ха. Так, как мы будем плести? Можем плести либо вот так в высоту, либо вот в ширину. Значит, давайте, наверное... Так, если у нас 9, раз, два, три, 4. 9, 4. Угу. В любом случае нужно соединять наши стоечки, потому что маловато нам. Если мы берем вот так вот, просто возьмем двойные, да, вот, 24 наш пенал, и мало, видите, а плюс нам еще поднять на стеночки нужно будет, где-то хотя бы сантиметров 5-6. Мало, тогда нам надо будет соединять по две трубочки. Так, я, наверное, буду плести. Вот так по длинной стороне. Да, буду делать по длинной стороне. Сейчас, подождите, 24. Вот так. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, 9. 9 стоек. Прекрасно. 9 стоек. Так. И как-то вот так вот мы сейчас... Так. Ну, приблизительно, если у меня
будет вот, допустим, отсюда и до сюда, да, это 9 сантиметров. Так, чтобы, что я измеряю, это так, чтобы у меня равномерненько кончики были. Так, здесь 10 и здесь 10. Прекрасно. Все. Беру свои любимые булавки. А кто на что крепит, кстати? Так, и, не знаю, видно, не видно. Сейчас буду крепить. Вот так поближе подтяну. Ай. Так, крепим на наши... Так, и так вот булавочками мы можем... Так. Настя, а что это ты так? Что это ты так? А что ж не так? Говорит, хотела плести с вами, но теперь просто тупо вылупилась в экран и смотрю. Чего? Что не так? Что не так? Так. Так, соединяем. Так, если тормозят сообщения, не отвечаю, это не я, это интернет. А, либо смотреть и общаться, либо плести. Ну да. Не, а что, можно и плести, и общаться. Многие что хотели прямого эфира поплести что-то. Ну вот. Так. Зато чем прямоугольная сейчас будет хорошо, это тем, что даже если новичок сейчас какой-то смотрит, я не знаю, конечно, кто новички у нас сейчас здесь. Не Юлий Цезарь. Вот. Ну, я скажу так. Прямоугольная донышко мне не нравилось плести. Вот я его терпеть не могла. Ну, для меня это просто катастрофа была. У меня вечно стойки гуляли. У меня вечно что-то не получалось. Куда-то вечно что-то западало. В общем, психов было много. Поэтому мне проще было сплести круглое, чем вот прямоугольное или квадратное. Меня все время это бесило. Но пришлось себя заставлять и понимать, что, блин, не научишься, не будешь плести, то есть не будет практики, не будет ничего. У нас еще сегодня так жарко, это какой-то ужас, дышать невозможно. Были у родителей, пока нам в машине доехали, я думала, я побывала на каком-то там, я не знаю, на Марсе, наверное. Мне так было плохо и дурно, что я думала, не знаю, как бы вот до вечера дотерпеть хоть чуть-чуть. В Вайбере отчитаемся? Ну, хорошо. Так, мы плетем. Как мы в Вайбере недавно обсуждали, да? Ну да, Настя, в принципе, можно и по записи. Я ж ничего не имею против. Кто хочет, тот присутствует на прямом эфире. Кто хочет, тот может и в записи смотреть. Мне, не имеет значения. Я делюсь своим опытом. Так, что у нас здесь? 19.
Угу, угу, угу. Так, это еще у нас 2. Фух, душно. Страшно душно. Ну ничего, ради такого дела. Так, кто там переживал, помню, кто-то мне писал по поводу этих, то, что я прокалываю трубочки. Ну и что? Я же все равно потом буду проплетать. И я ничего не вижу в этом такого там страшного. Тем более это все закрывается. Ладно, если бы, допустим, там ажур был, да, и отверстия эти видные были. Вопросов нет, можно было бы каким этим малярным скотчем зацепить. Ну, видите, кто чем. Ну вот, кому как удобно, вот тот так и крепит. Здесь в данном случае я не вижу ничего страшного, если я буду прокалывать. Нет, тут далеко, да, не видно будет вам. Если я буду прокалывать булавками, все равно это будет все заплетаться. Угу. Ну вот, кто-то крутит трубочки, кто-то будет плести, кто-то по записи будет плести. Мы, конечно, в любом случае сегодня не успеем, поэтому кто-то мне там пытается дозвониться. Ну ты посмотри, вот не это. Все, наверное, все. 24. Там плюс-минус будет. Прекрасно. Так. Так. Пойдет. Все. Значит, поехали. Будем с вами плести. Так, у нас тоже духота 28 градусов. И жара. Ой, что вы говорите, такая жара, что просто невозможно. Кстати, сейчас будем с вами... Кстати, я делаю донышко. Это мы начинаем с донышка без оплетания по кругу. То есть вот как сплели, вот так и сразу подняли стойки. Это чтобы было понятно, что мы не будем тут не оплетать по кругу, ничего. Так, ну что. Ого, 37 в тени. Боже, как вы там вообще... 37 в тени. Это ж дурдом. Так, ну что, приступаем. Значит, смотрите, что у нас получается. Стойки двойные, напомню. 1, 2, 3, 4. Вот как раз середина. А я вот нарастила 2 трубочки вместе. И сейчас делаю вот так. Под низ. Вот. Это у меня пойдут трубочки на углы. То есть будут угловые стойки. Так. Ой. Так. Ой, это итальянский, наверное, язык, девочки, но я поприветствую на русском, наверное. Так, у нас дождь пошел. Боже, Наталья, я вам честно завидую белой завистью. Я так хочу... Я вообще не любитель вот дождей, снега. Хотя родилась в декабре, но вот я это не люблю. Я люблю лето. Я люблю, когда тепло, когда хорошо. Но не такая жара, что просто можно шкуру себя стягивать. Так. Кстати, забыла сказать, расстояние, вот эти вот квадратики у меня расчерчены по 3 сантиметра. 3 на 3. То есть 3 и на 3. Так, ну что, начинаем. Как всегда, беру наш хвостик. Подставляю вот к крайней стойке. Вот сюда. Ой, 31. Боже, какой ужас. Я не знаю, у нас, наверное, тоже было, наверное, точно так же. Я даже на градусник не смотрела. Так, значит, подставляю.
Вот. И начинаю вот оплетать. Вот этот хвостик мы его потом спрячем. И потихоньку. Вот так вот мы... Так, где мои ножницы? Здесь, по сути, сложного ничего нет. Вот, ну как сложного ничего нет. Тут, конечно, новичкам может быть и сложновато. Но... Так, теперь подходим к нашим стойкам. Что я делаю со стойками, чтобы они у меня не ездили? То есть вот эти вот. Ладно, там еще центральная, можно там по ходу плетения выравнивать. Но вот эти боковые для меня было тяжело. Но первое, что я делаю, это всегда заминаю трубочку. Вот в моменте, вот, где нужно выгнуть, я всегда заминаю. Далее, я не затягиваю трубочку. Вот я подняла, уложила и беру вот сразу, вот вижу, что мне идет линия, да, положила трубочки, и только тогда я начинаю по чуть-чуть подтягивать. Но если я сильно потяну трубочку, вот видно прям, что она у меня гуляет. Я аккуратно вот уложила, вот даже если присмотреть, здесь вот, ну не знаю, ну 5 миллиметров нет, ну миллиметра 2, как бы вам так вот поближе показать, вот прям вот зазорчик видно, что вот 2 миллиметрика, ну 3 пускай миллиметрика, вот у меня свободно будет ходить вот это вот. Вот она у меня свободно ходит. И даже, кстати, если обратить внимание, что тут тоже какой момент есть, почему затягиваются. Я обратила внимание. Вы когда вы укладываете трубочку, вот уложили, допустим, да, вот. Еще есть какая ерунда. Вы подтягиваете, может быть, вниз вот так вот и начинаете плести дальше. Но если присмотреться, то получается, что у вас вот этот вот петля, она идет вниз, вот она внизу, а здесь пошло плетение, то есть идет из кос. И когда вы начинаете потом поднимать вот этот вот вас загиб, то у вас вот эта трубочка потихоньку со временем начинает западать. Поэтому изначально рассчитывайте так, что у вас петелька вот эта станет неровно. Она не будет у вас ровно становиться, потому что у вас трубочка огибает ее и выходит наверх. Вот. Поэтому у вас в любом случае должно быть вот так вот. То есть у вас... Сейчас подниму, потому что это все нужно видеть. Вот как у вас должно быть. То есть не должно быть... Вот так вот сейчас покажу. Не должно быть вот так вот ровности. А вот уложили чуть-чуть. Как бы повернули чуть-чуть петлю. И когда начинаете плести дальше, придерживайте вот эту и вот эту. То есть крайне удерживайте, пока вы не заведете. Вот завели, и только тогда можно отпускать. То есть тогда не будет того, что вы потянете вот эту за собой стойку. Вот если видите, что-то где-то западает, сразу же поправляйте. Точно так же, проплетая вот эти вот стойки, удерживайте там 2 пальцами, 3 стойки, сколько сможете, и тогда начинайте плести. Потому что вот это вот, допустим, у меня тоже бывает. Это проблема, что западают стойки. Ну, конечно, не наружные, не вот эти вот, а вот именно внутренние у меня могут играть. И я скажу так. Может быть, у человека, у которого опыт плетения лет 10, тот еще сплетет идеально ровно там, опять же таки, я скажу так. Как мы говорили сегодня в Вайбере, я художник, я так вижу. Все. Понятно, что придерживаемся какой-то там симметрии, Вот, кстати, видите, у меня свободно ходит стойка. То
То есть у меня не затянуто. И проплетаем дальше. Так, не видно. Все. Так, будут вопросы, спрашивайте по мере, пока плетем. Чтобы я что-то не упустила, не забыла. Каховка, Каховка, привет, привет. В лице Мариночки. Так, ну что, плетем дальше. Так. Точно так же и с этой стороны. Заминаем. Привет, привет, Белоруссия. Леночка. Так, все. Примяли. Точно так же. Уложили. Видите, где лежат стойки? Вот полоса. Придерживаем. И вот. Не отпускаю, пока не начну заводить. Все. Завела. Завела, трубочка удержала стойки, и тогда могу плести дальше. О, как при... Ну, вот видите, уже хорошо. Не, можно сюда, по поводу кусочков, да. Можно сюда ставить кусочки, но я их ставлю в том случае, если я, допустим, вижу, да, что у меня там большое длинное полотно какое-то там, ну, большие габариты. Тогда я ставлю. А здесь же у нас всего 9 сантиметров, поэтому, ну, смысла нет ставить. Кусочки, да. Ой, меня спасают. Ой, как меня спасают. Выручают эти кусочки очень сильно. Так, а кто со мной плетет? Ради интересно узнать. Кто в прямом эфире со мной плетет? Или все наблюдатели? Так. Ой. Все наблюдают. Ну. Так. Трубочки не убрала в холодильник, и они пересохли. Ну ладно. Как есть, так есть. Делаю для себя. Так. Так. Все, равняем. Так. Поворачиваем. Вот я вот прижимаю. И смотрю, чтобы вот у меня витки шли ровненько друг с другом. Ну и сразу его ставлю. Я на работе внимательно смотрю, как края вы плетете у меня. Они кривые выходят. Ну, ну, да, вот прямоугольная, вот квадратная, с вот этими краями, конечно, ну, это надо практика, вот честно, это практика. Вот могут какие-то советы помочь, но все-таки без практики вот ну никуда.
И еще скажу самое главное, самое главное, сначала урок, потом домашняя. Ну, пусть будет так. Самое главное еще, что я скажу, это не спешить. Вот, ну, не... Если круглое, можно хоба-хоба-хоба раз и сплел, квадратное не спешить. Вот хоть убейте себя, спешить не нужно. Почему? Потому что вот из-за спешки и получаются вот такие вот косяки. Уже даже я уже по себе знаю, что я когда спешу быстро-быстро, я понимаю, что у меня, ну, все ведет, все кривое, все никак, я психую. Поэтому совет: никогда не спешите, особенно вот с прямоугольными донышками. Это такая вот нехорошая штука. Вот если вы обратили внимание, я укладываю стойку только тогда, держу пальцами, вот переставляю все время руки, но держу пальцами. И только тогда вот я начинаю укладывать. При этом оставляю зазор на изгибе пару миллиметров. Вот завела. Тут, понятно, нужно нарастить. И сейчас буду делать то же самое. Вот, снова ставлю на место, вот как они должны идти. И вот уложила. И плету вот дальше. Все, вот так. И вот у меня трубочка, вот она свободно ходит, то есть она не затянута. Вот кто что? Привет, привет, Инна. Я, кстати, сегодня в WhatsApp толком и не была. Были на огороде, уже настолько вот то огурцы поливала, то помидоры родителям помогали. В общем, все никак. У меня не было зайти. Я как зашла, глянула, там столько сообщений. Так, есть. Теперь по 3 витка с каждой стороны. И мне нужно, я говорила, что у меня будут двойные стойки. Вот здесь двойные и здесь по бокам тоже. Как делаю? Так, плету сумку корневым плетением и одним глазом вас смотрю. Ой, блин, вот мне с корневым, честно, ну вот никак у меня не лежит к нему душа. Я не знаю почему. Пока я на него не настроена. Не знаю почему. Так, вот. Значит, двойные стойки. Вот здесь 3, здесь 3 витка есть. Хвостик оставляю с одной стороны. И вставляю вот сюда дополнительную трубочку. Тоже вот я ее вместе соединила. И проплетаем. Так, теперь здесь. Так. Все, с одной стороны у меня есть, с другой стороны у меня одна, но делаем вот так. Так, ну вот как-то вот так. Вот подставила, оставила кусочек хвостика, чтобы потом поднять, и у меня были вот двойные. И плетем дальше. Так, здесь наращу. О, кошмар. Жарюка страшная, просто можно задохнуться. Так, и плетем.
Так. Тот же поворот. Так. Так. Теперь здесь. Фух. Так, сейчас, девочки, одну минутку пойду попью воды. Жарко. А то я так засохну много говорить. Так. И плетем. Кстати, а ну-ка, кто помнит, кто видел так? Да, да, и на это пенал. Я в начало эфира там говорила, что покажу, что вот такое вот, ну, как бы непрактично. Оно не покрыто ничем, ну, это чисто для примера я себе сплела, чтобы и вам было видно, и мне было как-то понятней. Вот, поэтому мы решили вот так вот сделать и, ну, в общем, сделаем красиво. И практично будет, и... Да. Ага, ножницы. Ой, кстати, по поводу ножниц. Вот я ими уже работаю, ну, 2,5 года, не совру. 2,5 это точно. Ну, пускай 2, хорошо, вот 2 возьмем. Они у меня режут все, что можно только резать. И тьфу-тьфу-тьфу. Такая красота. А заказала как-то вот другие. Металл какой-то вот он мягкий. Они, ну, нет вот этого хода. В общем, ой. Только выбросила деньги на ветер. Так, пойду попью воды, а то совсем уже засохну, как та береза. Прекрасно. Фух. Так, ну что, плетем дальше. Раз, два, три, 9. Еще на 1 квадратик. Так. Проплетаем. Пружина. Не выпадает. Вот что не выпадает. Сидит вообще намертво. Во. Прекрасно. Тьфу-тьфу. Я же говорю, купила другие, так то вообще просто ужас. А еще самое интересное, у нас на сайтах как? Вот ножницы, допустим, стоят 80 гривен, да, вот эти секатор. А минимальная сумма заказа у них, там, допустим, 150 гривен или 100 гривен. Ну и ты хочешь не хочешь, ты все равно будешь заказывать еще одни. О, корзина для пикника. Крутяк. У меня еще, кстати, не доходили руки для корзины для пикника. Я думаю, дойдет. На чем это я? Слушайте, остановилась и никак не могу договорить. В понедельник, наверное, в следующий раз с собой компот. Да, буду брать с собой компот. Понедельник, вот, наверное, скорее всего, буду плести часы. То есть циферблат, вот, ну, да, на чем будут крепиться циферки, и во Львове 90. Ну вот.
Вот, значит, будет идти круглый циферблат, на нем будут, значит, крепить к нему буду механизм, буду крепить к нему циферки. По сути, сложного вроде как бы ничего нет. Да, да, это да. Я пользовалась долго ножничками маникюрными. Ну вот неудобно как-то. Вот постоянно нужно пальцы в них протыкивать. Я их даже сейчас не найду, не знаю где. Это раз взял, отщипнул как-то вот и это. Еще хочу, кстати, взять бокорезы. Но бокорезы мне нужны именно для того, чтобы, бывает такое, срезать стойки. Чтобы, допустим, ну, этими немножко неудобно цеплять, допустим, если двойные, да, там одну подцепить и обрезать. Ну, сложновато, когда они так стоят, вот. Поэтому хочу себе бокорезы взять. Что я так много чеканула. Мало. Вот, по поводу часов. В понедельник, скорее всего, сделаю мастер-класс на эти часы. Вроде как плести сложного ничего нет, но есть одна загвоздка. Это я так себе кумекаю, как говорится, что там нужно хорошо прикрепить механизм так, чтобы когда стрелки будут ходить, чтобы, во-первых, ничего нигде не цеплялось. Во-вторых, нужно прикрепить эти цифры. Что еще? Ну, наверное, все. То есть там и стойки нужно ставить. Там, в общем, там, ну, в принципе, вроде кажется, да, ничего такого сложного. Там сплел круглое, грубо говоря, панно, там прикрепил. Не, я так себе подумала, думаю, не-не-не, там же тоже много чего такого вот. Вроде мелочь, да. То же самое, допустим, стойки добавления. Ну, добавить просто к стойке, ну, будет такая, как выпуклость, да. А если будет ходить стрелка, то за эту выпуклость она может, естественно, цепляться. Соответственно, не наращивание, а добавление стоек нужно делать по-другому. Ну, то есть вот такие вот закорюки, заковырки, но они там важны. Поэтому я, кстати, буду делать первый раз сама эти часы, поэтому что получится, не знаю. Но, в общем, на ваших глазах буду... Либо, может, в прямом эфире включусь. В общем, не знаю. Либо, не, наверное, скорее всего, сделаю МК, потому что, может, кто-то тоже захочет себе сплести. А я тут прямой эфир. Знаю, что удобнее будет. Так, что это у нас тут? Ага. У нас вот так. Боже, уже час прошел, а я еще ничего не сделала. Много говорю. Так, надо это, ускоряться. Ох, так. Целый час я еще ничего не... Ой. Но это все с вами. За час, конечно, я бы уже много чего сделала. Но ничего. И голова болит что-то странно. В общем, наверное, эта погода на меня влияет. Так. Можно было и по 4 витка делать. Ничего тут страшного я не вижу. Никак на латте тут. А ты не смотришь мастеров? Можно же подглядеть нюансы. Ничего не смотрю. Конечно, смотрю. Но вот, допустим, я не видела часы, вот чтобы именно крепили механизм. Нет, есть, делают панно, да, там плетут панно и говорят, что вот, а вот еще можно механизм. А вот чтобы увидеть, вот как этот механизм туда вот крепится,
Ну, потому что вот, допустим, видела тоже вот эти вот там загогулинки делают. Да, оно красиво, оно классно. Но я вот скажу так. Ну, я могу сплести панно вот такое вот огромное, да, а механизм у меня вот такусенький. То есть тут надо как-то вот соединять его, чтобы, то есть держать на руках механизм и уже от этого отталкиваться. Нет, это не говорит, что я смотрю, конечно, у девочек работы, ну, пошла уже не туда. Но, но вот именно, чтобы вот как прикрепить этот механизм, и вот уточнение, что круглая выемка как раз по трубочке. А чё, тоже как вариант. Можно и такие вот ножница. Вот, по поводу механизма. Вот чтобы именно вот увидеть, как они крепят этот механизм, да, и вот именно с расчет и плетение вот этого настенного панно, именно с расчетом на то, что вот я поставлю вот такой механизм к вот такому. Ну, это такое. Я сплету, посмотрим, что получится. Может, действительно это будет не смертельно то же самое наращивание, ой, вернее, добавление стоек. Ну, это ж такое дело. Я смотрю мастеров, и Ладу смотрю, и Бугрову смотрю, всех смотрю. Ну, вот хочу, вот я вот... Вот что-то у меня такое вот. Надо развивать голову и все остальное. Мышление. Так, ну еще один квадратик. И, в принципе, я думаю, будет достаточно. Так. Я вот, наверное, вот такая вот, с таким вот характером, что вот я вот дотошная в плане, э, ой, объяснения мне вот таких вот как-то вот боже, мелочей, мелких нюансов. Вот я вот какая, вот мне надо вот прям чуть ли не вот так вот тюкнуть. Ну, наверное, гильотина. Ну, не знаю, насколько это будет удобно с вот гильотиной, да, обрезать. Это ж нужно трубочку в дырочку как-то вот, ну. Хотя это, наверное, дело привычки. Кто на что привык. Мне, например, удобно такими вот кусачками. Кому-то вот удобно вот такими, такой вот гильотиной. А кто-то вообще пользуется обычными ножницами, такими большими ножницами. Поэтому кто на что привык. Главное, чтобы удобно вам. Так, последняя наш квадратик, что ли, как его назвать? Вот к чему я и говорю. Вот Марина пишет, я плела часы, но у меня не получилось механизм прикрепить, плетение толстовато. Я и дырочку в середине делала, но все равно толстовато. Валяется, может и доделать, нужно додумать. Вот видите, вроде казалось бы, да, там, ну что такого сплести, но... Ага, все, Лиля, я поняла. Вот к чему я говорю, что вроде бы сплел, да, вот это панно, а блин, та вот стрелка-то мешает. Вот как Марина пишет, что
Могу ли я, могу ли, ты можешь оставить недоплетенную вещь и начать другую? Не. Вот я не знаю почему. Вот я, кстати, у меня никогда не было такого, чтобы я вот начала. У меня может быть такое, у меня может быть такое, что я там, допустим, сегодня там поздно вечером начала что-то плести, и там завтра закончила. Такое, да, такое у меня бывает. Ну а так, чтобы начать забросить и там через какое-то время плести, не, у меня такого никогда не было. Так забудем наши живности когти обрезать, все в дело. Не, просто придется потом несколько этих когтерезок покупать. Так, высота крепления стрелок разная при покупке. Смотрите на это. Вот, вот к чему я говорю. Я, кстати, обрыла весь, ну не знаю, может и не весь интернет, но в общем из того, что я нашла, из того и буду делать. Потому что тут тоже сам штифт, да, на который будет крепиться вот эти сами стрелки, может быть высокий, а стрелки такие мусю-пусенькие. Ну, тоже, ну, не совсем, да. А может быть такое, что стрелка большая, а штифт, на который крепятся стрелки, но они совсем маленькие. Ну, маленький этот штифт. Поэтому, ну, тут уже реально нужно сначала, я так покупать механизм, ну, и там, нужны вам цифры или нет, а к нему уже тогда плести панно. А не так, что мы плетем панно, а к нему потом ищем. А вдруг мы не найдем. Вот, и будет потом валяться. Ну, это мое сугубо мнение. Тут, конечно, уже дело каждого, но я считаю, например, так. Поэтому я вообще не плету. Я вот заказала, жду, посмотрю, что у меня будет, и уже отталкиваться буду от этого. Так, сейчас почитаю, что вы пишете. Ага, я тоже не могу бросить. Ну вот. Не я одна такая, высота крепления стрелок разная. Угу. Механизм может разное, может есть, чтобы крепление было на нем длиннее. Вот что я и говорю, что тут, конечно, часы это такая вот капризуля. Ну ничего. Ну, корзина для пикника. Спросе, плиту уже 6 штук. О, во как круто. Привет. Вот, поэтому тут, конечно, вот я же говорю, что вот я не видела вот такого вот именно, что прикрепить механизм. А вот сплести панно, да, ну, может, какой хочешь, правильно? Тут чуть-чуть не того. Я заикнулась про часы на стенке. А что, муж выселять собрался, что ли? Мой пока меня не выселяет. А то я тут всех агитирую с тем, чтобы научить плести. Вот как-то вот мне хочется кого-то научить, вот что-нибудь вот. В общем, чешется у меня. Сам чуть не сбежал. Кстати, девочки, еще по поводу, вот Настя мне вот сейчас вот напомнила. Значит, бывает такое, что вы мне пишете комментарии под каким-то видео, а я не отвечаю. Это не потому, что я там не успеваю, либо еще что-то. Я их просто не могу на них ответить, потому что YouTube их как-то удаляет. Поэтому не на все комментарии, ну, я отвечаю, стараюсь на все комментарии абсолютно, но вот бывает такое, что вот YouTube удаляет сообщение, и я просто его не вижу.
Не знаю почему. А вот как-то вот Настя мне писала сообщение, написала его, потом как-то она его там изменила, и тогда я вижу это сообщение. То есть, если вы редактируете сообщение, то тогда я вижу его. В чем причина, понятия не имею. А что если попробовать тоненькими трубочками, например, на 4 сантиметра полоска, то это немножко дольше, но может будет эффектно. Так, что-то я не поняла. Мариночка, я не поняла вот этого вот вашего, или этот вопрос, или это утверждение. Что-то сейчас я попробую. Не поняла. В смысле, если сплести само панно тоненькими вот такими трубочками, правильно я поняла? Что-то я вот тут никак не это не пойму, к сожалению. Тра-та-там. Так. Так. И чего у нас тут получается? О, отлично. Круг. Угу. Ничего, можно и так. Тут просто действительно нужно, вот часы, с ними надо поиграться. Оно вроде ничего такого сложного в нем нет, но, блин, все-таки какая-то закорюка там все-таки присутствует, что нужно более ели, менее ели. Так, что у нас тут получается? Сейчас посмотрим. Ну, я думаю, вот такой вот ширины будет достаточно. Правильно? Ну, все. Так, а этот хвостик, он мне тут лишний, я его все равно потом обрежу. Я его спрячу. Вот сюда. Сейчас я ножницы свои найду. Ой. Ровненько? Спасибо. Я же говорила, что вот нужно просто... Хочешь не хочешь себя заставлять плести квадратные донышки. Вот даже если есть заказы, плетите квадратные донышки. Тогда вот практика, она очень многое решает. Поэтому я себя заставляла, реально заставляла туда же. Как я обожаю плести, но ненавидела плести вот прямоугольные донышки. Но постепенно как-то вот я приноровилась. Так, ну что, сейчас будем поднимать наши стойки. Так, теперь можно перевернуть, чтобы некрасивую часть спрятать. И чем бы мне так вот... Теперь мне нужно это все дело вот так вот подогнуть. Еще я делаю... Вот где-то была моя отвертка. Не вижу ничего. Позакидывала все. Ну ладно.
То есть это без оплетания по кругу, повторюсь еще раз. То есть сплела и подняла сразу. Да, да, Марин, да. Ну, понятное дело, что чем тоньше трубочка, тем и плетение, естественно, тоньше, не такое оно грубое. И, ну, в принципе, да. Чехол? К чему чехол? К пеналу, что ли? Нет, зачем к нему чехол? Нет, если для очков, не вопрос, можете делать и чехол. Здесь это будет просто... Кто захочет, может и чехольчик сюда придумать. Мы сплетем, а вы уже по желанию... Давайте я вам так скажу. Вот все мастер-классы мои – это идея. То есть идея сплести вот так, идея сплести это. Никто не говорит о том, что нужно плести именно вот так. Никто не говорит о том, что нужно делать именно вот так. Я даю свою идею, вот пришло в голову, сделала. Либо, может, когда-то у кого-то видела, мне поступил заказ, я на него сделала МК и плюс заказ сплела. То же самое со всеми, абсолютно со всем. Я делюсь тем, что у меня получается, а вы уже сами решайте, принимать информацию или нет. Все, вроде все загнула. То есть те же самые часы. Вот я буду плести эти часы. То есть я вам дам идею и как я сделала. А вы уже можете это все переделывать по своему усмотрению. Ведь все мастера разные, каждый делает все по-своему. То же самое веревочка из 3, каждый может плести по-разному. Кто-то левой рукой, кто-то правой, кто-то слева направо, кто-то наоборот. Поэтому вам дают идею и как это делает мастер. Ну, я не там гуру в этом деле, но, во всяком случае, как говорится, что-то умею. А вы уже сами под себя подстраиваете. Я скажу так, все плетуны поначалу копируют друг у друга, а потом получается что-то свое. Вот уже довести до ума, заключенную сделать, приходится себя уговаривать. Ой, блин, да. У меня тоже такое бывает. Бывает такое, что вот я плету, все прекрасно, все хорошо. Вот честно, а бывает дело доходит до лакировки, но мне так лень. Ну вот не знаю, ну вот я не люблю, я люблю вот это вот руками плести, но бывает, бывает. Так, что хотела? Значит, хочу еще сделать вот так. Маловато, да? Конструктор. По конструктору буду плести. Маловато будет. Ну, соберу. Вот чем хорошее, я как кому-то говорила, что купите, не пожалеете, девочки. Есть в пленку ставят. Я не помню, у нас в Вайбере делали. Женя, по-моему, да, делала. Пленку ставила. Пленка просто чем удобно, с пленкой раз и вытащил. Хотя я, в принципе, разбираю. И мне оно не мешает. Вот. Вот. Как-то так. Надо чуть сдвигать. Как я собираю вот кубики, да? Вот так. Вот, я не знаю, видно вам будет или нет. Вот как я ориентируюсь. Вот чтобы вот кубик был вот так, чтобы, то есть, допустим, одна трубочка, видно вам, вот трубочка была видна, то есть 5 миллиметров. И тогда, когда вы будете проплетать, вот этот вот рядочек, он и ляжет на вот эту трубочку. Естественно, будет плотно к кубику. Ну, это если кому-то там, кто-то больше, меньше собирает так. Подсказка, что ли.
Хотя есть такие девочки, которые уже давно с этим делом с кубиками занимаются. Ну, может, кому-то подсказка подойдет. 5-6 штук и собираю. Ой, у меня и тоже такое бывает. А еще знаете, что я не люблю? Я не люблю, когда у меня заказывают одни и те же заказы. Вот для меня это вот как-то... Я люблю какое-то разнообразие, там, допустим, одно что-то сплести, другое сплести. А то как-то было такое, что у меня там, помню, чашки. Пошел бум на этой чашке с косами. Ох, меня это прямо шо! То 2, то 3, то 2, то 3, то 2, то 3. А, Натали, успела? Что это ты такое делала? Так. Так. Собираем, собираем, собираем. Наверное, не так. Вот так. И сюда. Во, вот так будет лучше. Салфетка готова. Жду мастер-класс на салфетку, Натали. Я ж хочу тоже научиться крючком вязать. Мне нравится, но я в этом дуб дерева. Лилия пишет, у меня не получается 2 абсолютно одинаковых изделия никогда, хоть и под одним размером. А не получится. Вот убей. Ну никогда. Никогда не получится. Почему? Потому что, ну вы же каждую трубочку отдельно накручиваете. Вы же, это же индивидуально все. Вот как можно сделать все один в один? Ну, не получится. Визуально, если посмотреть, вроде бы да, вроде что-то похоже. Ну, но они все равно будут все разные. Так, все для тебя. Спасибо. Спасибо. Так, ну что, продолжаем наше творчество. Теперь. Ну, у меня ни тудом-сюдом не ездила. Знаете, что я сделаю? Варианта 2. Либо мы сейчас это резинками закрепим, либо, ну, можно обычными такими канцелярскими, в принципе, кому как. Вот такими вот. У них тут целая куча. Но неудобно. А я... что не добавлю или изменю? У меня такое бывает. Не, если это не заказ, то плиту все один в один. Ну, как бы, ну, да, один в один, чтобы было все похоже, да. А если это, ну, как бы такое вот для себя, то каждый раз у меня все время что-то разное получается. Так. Привязываю, чтобы сейчас было легче оплетать, и вот этого такого безобразия не было. Буду крепить. Я не знаю, видно вам или нет, потому что я смотрю... Аллочка, добрый вечер. Рада, что вы с нами. Спасибо. Я говорила, что я еще одно сниму видео по поводу вот состаривания трубочек, но там будет такое, тут легкое, да, обшарпе, а там будет прям такое жесткое. И прям, ну, здесь легкая потертость, а там будет прям такая хорошая, но там надо будет делать составы разные. Там и черный будет, и
такой вот болотный цвет и белый цвет. В общем, там будет целая куча. Так что скоро сделаю такое. Но, конечно, такое вот, как говорится, обшарпе будет интересно именно на каких-то вот больших изделиях, там, где видно будет вот, да, и витки, и вот сам вот эту потертость. Бирочки как делать? А я как-то где-то, не помню, у кого-то видела, что вырезается на коже с кожи бирочка, ну, кусочек такого, да, лаптик такой вот. И на нем гелевой ручкой можно рисовать, писать, вот такое. У меня сегодня гости приехали на 3 дня. Вот я сегодня потеряла Алла Метеор. Так, что мы тут еще вот такую малюсенькую штучку. Алла, я сегодня говорила уже, что у меня даже не было толком времени вот зайти в WhatsApp, почитать, что-то ответить. Мы сегодня с мужем у родителей были, так помогали им. Я как зашла в WhatsApp, почитала, там столько сообщений. Все. Ух, штукенция. А теперь начинаем. Чтобы было более или менее все красиво, мы сделаем так. Давайте, наверное, веревочкой вот так из 3. Вот. Так, наверное, видно вам будет, да? Из картона бирочки. А я не видела такого. Я плела круглую. Добрый, Натали. Я вот плела круглое, я показывала девочкам. И, ну, как бы, я не очень довольна вот именно вот таким вот. Ну, у нас, видите, вот все по-другому. Вот я покажу еще раз, что вот такой вот был в виде цилиндрика, то есть с внутренним бортиком. Но мне как бы не понравилось за счет трения. Они классные, вопросов нет. А вот именно вот трение меня смущает. И была такая крышка. Они не прогрунтованные, не проклеенные, ничего. Это чисто для себя делалось, чтобы понять. Но вот мне не нравится из-за того, что вот эти вот потертости, вот это вот такое вот. Можно и так, можно и вот пенальчиком, вот таким вот, а можно и круглым. Не имеет значения. Просто то, что, ну, по практичности, вот мне кажется, все-таки я подумала тогда и поняла, что все-таки вот как бы прямоугольный будет, наверное, практичнее. Ой. Поэтому немножко... Так, ну что, поехали, будем оплетать. Так, будем веревочкой из 3. Я вот прям вот туда вот буду подставлять. Меня видно? Вот. Вот и где моя отвертка? Ничего нет под рукой, где-то ее затеряла уже. Ну и ладно. Вот так, сейчас вот туда.
Ну вот, удобно же. Ну, значит, удобно. Ну, это такое дело. Самое главное, Наталья, что внучка довольна, а все остальное ерунда. Можно и такое, можно и цилиндриком. Ну, я же говорю, я тоже планировала сделать именно цилиндром, но вот видите, как-то вот меня вот засмущало то, что будет тереться. Я уже пробовала, поэтому как-то вот меня чуть-чуть это смутило. Так. Делаю сначала внизу веревочку из 3, и потом будет вверху тоже закрою, но не веревочкой, а веревочкой, как бы это, розгу в 2 прута. Вот так вот. И плюс помимо этого будем прятать хвостики в серединку. Так, у нас тут сейчас будет наращивание. Вам тут не видно, наверное. Я тут спрятала все. Так. Я думаю, такой высоты будет достаточно, да? Ох. Ой, слушайте, на улице стало немножко свежее, как-то не так жарко. И прям я сижу, и мне так хорошо стало. Просто прекрасно. Так. Ну, тут, конечно, нужно постараться. Кстати, действительно, что вот такой чехольчик можно будет и под очки. Кто там как солнечные, так и такие вот простые для зрения. В общем, должно получиться у нас хорошо и красиво. Знаете, что самое интересное, что я вам скажу так, в прямом эфире плести намного сложнее, чем когда ты плетешь, ну так. Потому что все-таки, знаете, где-то там и так переделал, и так можно переделать. Хотя многие почему-то думают, что вот у мастеров там, которые плетут там лет 10-15, у них все просто идеально. Никогда не было идеального ни у кого. Я не поверю в это. Хоть стреляйте. Вот, вот когда смотришь на изделия там других мастеров, так все просто прекрасно, все ну просто шикарно. Фотография хорошо дает свое. Это раз. Во-вторых, в любом случае что-то может где-то пойти не так. Почему? Потому что это ручная работа. Поэтому, честно, не собираюсь ничего скрывать, там, где какие будут косяки, либо еще что-то, чтобы вы понимали, что мы все иногда бываем, простите за выражение, рукожопы. Может, кто-то сейчас меня осудит, скажет, ой, такое говоришь в прямом эфире. То, что думаю, то и говорю. Ой, хватит мне или не хватит, не хватит. А что это вы все молчите? Тут так разговорились, а тут хопа-хопа и затихли.
У, прониклись? Чем вы прониклись? Я тоже живой человек, и тоже у меня бывают ошибки, и это нормально, я считаю. Так, о, это уже что-то видно. Так. Вот не люблю я веревочку в трубочке плести на углах. Вот, блин. Для меня это... Хотя уже столько их переплела, но все равно это мое нелюбимое. Учитель. Где ж я учитель? У меня не так много опыта. Ну, спасибо. Так, все внимательно смотрим. Спасибо, Аллочка, большое. Так. Сплела овальный, внучка не оценила. Неудобный. Покажу этот, узнаю мнение. Тогда плести. Ну согласна, конечно. Тут же ж красоту будем... Так, а что у меня тут не получится, да? Раз, два, три, не получится. Вот, блин, наращиваем. Самое лучшее время заниматься своим делом. Я имею в виду... ну да. Я вон... Еще вчера мужу сказала, говорю, так, у меня сегодня прямой эфир, так что я ухожу в нирвану, буду общаться. Поэтому он у меня пошел во двор, мы живем в частном доме, что-то там ковыряется уже, смотрю, с машиной, а машина для него это святое. Все уговариваю его, чтобы он показал, как он, кстати, делал станок вот мой, на котором я плету большие короба. Вы представляете? Упирается всем, чем только может. Говорит, я стесняюсь и все. Не хочет. Мне не говорит, что я стесняюсь, но он все как-то вот увиливает. То я говорю, ты мне объясни, а я уже сама, как говорится, на пальцах попробую рассказать. А то меня все девочки просят, покажите, как делали станок для плетения, а я все никак. Ой, сейчас, подождите, почитаю. А то я что-то не это. Так. Так, я вяжу 25 лет, а вчера уже готовый свитер распустила. Чего? Я тоже сплела овальный. Угу. Все, внимание, смотрим. Чем-то занято. Из какой бумаги плетешь? Газетная бумага, по-моему, Волга называется, если я не ошибаюсь. Вот А3 покупаю, вот такие они слегка сероватенькие. Чистая бумага. Не, бывает такое, что, допустим, какие-то большие изделия там черного цвета, у меня есть заказчица, заказывает все в черном, то я беру обычную газету и просто ее крашу в черный цвет. Все. Так. Где? Это где? Валдерис. Вот и пенал. Уже 1,5 часа сидим. Я тоже думала, сейчас мы по барику часик, и по сути, нет, ну в любом случае за час-полтора
Идти можно, не вопрос, но просто то, что в этом, ну, мы же еще болтаем, поэтому, ну, если я буду просто сидеть, молчать и плести, тоже как-то будет, да, ну, здравствуйте, называется, приехали. Так же ж мы ж еще о чем-то разговариваем, поэтому... Поэтому так вот задержались. Ну, в любом случае, я думаю, что сейчас минут 20 еще и все, и закругляемся. А крышку, наверное, завтра доделаем, чтобы уже завтра у нас был готовый пенал. А вот сегодня именно так. Так, закрываем нашу веревочку из 3. У меня здесь... Так, веревочка из 3. Нужно 2 оставить, потому что дальше хочу плести веревочку из 2. Беру одну трубочку, завожу и вот тут вот обрежу у стойки соседней. И вот туда. Вот. И теперь вот так. И вот так. Все. Ой, что-то я намудрила. Стоп. Так. Вот так. И вот так. Так, есть. Все. Ну и все. Теперь остается только плести по кругу до нужной высоты и закроем розгой 2 прута, при этом будем прятать хвостики в плетении в серединку. Так. Болтать тоже надо. Ну да, чуть-чуть надо. Все, сейчас быстрее, так что кто плетет. Блин. Мы сейчас пойдет чуть быстрее уже. Вот. Я иногда вот так плету, то есть переворачиваю коробочку, иногда плету вот так. То есть тут уже на ваше усмотрение, как кому удобно. Сразу стоечки выравниваем. По идее, должно быть видно. Я так поставила камеру, чтобы все было видно. Ой, чуть вот так опущу. Так легче, наверное, да? Лучше, вернее. Так. Дальше просто мы плетем по кругу. Обычной веревочкой из 2. Прижимать хорошо к форме. Куда-то... Не, что, я плету. Вы, смотрю, наблюдаете так все тихонечко. Не, кто-то там, конечно, отзывается еще чуть-чуть. Как ты говоришь, как в школе. Главное вот сейчас выставить. Вы знаете, мне так неудобно уже на этой штуке плести. Вот честно, вот аж плохо делается уже.
Все, убрала, а то она такая вот шершавая, на нем не совсем удобно не плести. Вот. Так. Ой, что-то я хотела еще сказать такое. И что-то меня именно хотела за прямые эфиры сказать. Так, сегодня в любом случае мы не доделаем. Нам останется крышка сплести и ее прикрепить. Вот доделывать мы будем завтра или перенести на следующие выходные. Как считаете? Потому что сегодня в любом случае у меня не получится. Ну, нет, оно бы получилось, но просто мы будем сидеть еще часа два как минимум. Вот, видите, кто чем занят, уже хорошо. Просто я хочу, например, загибку вот на вот, специально оставлю короткие стойки. Я эти, конечно, все стойки обрежу. И возьму поменьше, по пол трубочки. Ага, донышко картонное, мятое. Классно, оно тогда смотрится... Оно тогда смотрится вот как будто кожей обтянуто. Так. Что-то я подумала, что коробочку донышко сплести не вопрос. А вот с крышкой будет дело. Ведь это детям, им надо открывать, закрывать такое изделие быстро, все. Вот, поэтому вот я что же говорю, что вот с крышкой, ну, как бы крышку мы, я думаю, в любом случае на следующем эфире мы будем плести. Мы в эфире будем крепить это все дело. Вот, поэтому все это мы будем делать в следующем. Только единственное, вот я вот, либо это мы завтра сделаем, следующий эфир, либо это мы сделаем на следующие выходные, то есть в субботу, допустим. Ну, только вот это вот, я не знаю, когда мы... Что я заболталась, да? А нет. Вот. Ну вот, по поводу еще крышки хотела сказать. Вот тоже нужно хорошо продумать. У нас, ну, считайте, дети, да? Да и не только дети. То есть такой пенал, вот, допустим, который сейчас я делаю, да, он подойдет как детям по удобности, ну, я так считаю, конечно, так и для вот очков. Вниз чехольчик какой-нибудь приделать красивый. Почему нет? Можно. Ну, еще минут 15 поплетем и будем уже сворачиваться, потому что уже поздно, наверное, у кого-то. Как я... Инна, я точно такая же. Я вот вечно ищу вот коробки по магазинам хожу. Так у меня уже девочки в магазинах, они мне уже складывают вот коробки, какие мне надо. Ну, хотя я, в принципе, коробки все у них подгребаю. Но вот, допустим, есть, которые там вот упираются рогом, вот не дам коробку и все. Ну, такие жлобы. Вот, а есть такие, что прям действительно вот мне складывают там в одну коробку, аккуратно их разрывают, аккуратно все так
так вот все у них красиво получается. И вот я с мужем на машине подъехала, загрузила полную машину коробок. Ну, это хорошо, что, конечно, вот муж помогает с этим делом. И домой все это дело тащу. Кстати, я в Вайбере девочкам скидывала свой погром с коробками. Они там видели, как бардачище с этим делом. Вот, но, во всяком случае, я тащу в дом все. Так у меня уже муж меня Плюшкиным называет. Говорит, сколько можно. А что нет, все пригодится в нашем деле. Поэтому тащу все, что вижу. И у мужа даже иногда все тащу. Там увижу какую-нибудь отверточку красивую, хорошую. Все тащу. Кстати, ряды все я тоже закрываю. Вот, ну, люблю я закрывать ряды. Это, конечно, не обязательно. Никто не говорит, что нужно обязательно закрывать рядочки. Но я люблю. Так. Ага, интернет-магазин. Ну что? Что-то вы не это... Или, может, я не про... Так, девочки, а ну-ка... Надо как-то это дело решить. Либо мы завтра доплетаем до конца, либо мы плетем на следующих выходных. Признавайтесь. Вернее, говорите, когда. Потому что... Ну, либо мы раз-раз и закончили, либо мы, ну, еще будем видеться через неделю. Вот как раз вот такого вот, Наталья, вот как раз и сделаем. Делаем как раз, вот сделаю и посмотрите. Понравится? Значит, сделайте себе такой туда еще в серединку мягонький какой-нибудь чехольчик. Я надеюсь, будет красиво. Тем более я и красила так интересно. Мне нравится такое вот состаривание. Раз-два и закончили. Так. А мне муж носит с магазина коробки. Боже, хорошие у нас все-таки мужья, когда нам помогают. Ну, я тоже, например, считаю, что когда ряды закрываются, то оно как-то красивее смотрится. Да. О, боже, Наталья, я вам завидую, честное слово. И газеты, и картон, все, ну, круто. Ах и Настя, говорит, а через недельку что-то другое. Ну вот хочется, не хочется растягивать, вот знаете, вот что-то такое вот большое на эфире. Вот пеналь, маленькое что-то, вот что-то еще нужно, можно вот сплести, да, такое вот маленькое, небольшое. Ну вот я смотрю большинство на раз-два, да, чтобы побыстрее закончить и посмотреть, что получится. Ну, не вопрос, можем завтра увидеться и добить это дело. По сути, здесь что останется? У нас загибка, крышка и прикрепить все это дело. Ну и в принципе и все. Я как бы тоже за то, чтобы хоп-хоп все открыть и сделать. И уже не, ну, не морочить ни себе, ни вам голову. Боже, вам везет, действительно. Тьфу-тьфу. Пускай еще тащат.
Я поначалу училась плести на газетах, на журналах. Ой, из чего я только не плела. И иногда и сейчас плету, если, допустим, я вот тоже говорила, что заказы там черного цвета, темные такие, да, то я плету из газет. Почему нет? Так. Совсем чуть-чуть. Так, я уже не буду там, ну, тянуть дальше резину, все-таки дальше по кругу мы плетем. Если кто-то будет плетет со мной или будет плести, может быть, сегодня-завтра, потому что если мы завтра увидимся, добить. Да я вот тоже думаю, что зачем тянуть на неделю, давайте завтра увидимся. Нам, по сути, что здесь остается? Остается мне сделать загибку. Загибка завтра 15 минут, и мы закончили. Сплести крышку, прикрепить крышку и сделать застежку в крышке, чтобы она держалась. Все. Вот это то, что можно сделать завтра. По сути, это можно сделать, ну, если мы так будем с вами ля-ля, ну, часика полтора, за полтора мы сделаем. Ну, вообще можно это и быстрее сделать, просто мы же с вами еще общаемся, поэтому рассчитывайте где-то часик, полтора, два, как будем сидеть. А так, в общем, значит, раз-два и добиваем все это дело, значит, завтра. Я уже доплету, загибку без вас делать не буду, загибку буду делать завтра. Загибка будет простая, чтобы нигде ничего не вылазило, потому что, по сути, нам оно будет здесь лишнее, потому что крышка тоже будет простая. Такая вот она, не без всяких там выпендрежей и всего, простенькая. Вот, поэтому добиваем завтра. Более профессионально. Не знаю, это профессионально, но я раньше не закрывала. Я, наверное, начала закрывать год, как я закрываю ряды. Трубасы кручу. Крутите, крутите. Я тоже, кстати, сейчас вот доплету там чуть-чуть. Я не знаю даже, сколько у меня будет. Ну, сантиметров 6. Нет, 5. 5 сантиметров я сделаю и все, потому что еще где-то сантиметрик плюс-минус будет крышка. 5 сантиметров по высоте. Это 5 я приблизительно беру. Если вы можете смотреть под очки, покладите сюда на дно очки и также по высоте смотрите. Ну, я думаю, 5 сантиметров. Бог его знает. Я считаю, что этого достаточно будет. 5 сантиметров для пенала. Все. Так, ну 15 минут на загибку мало, 30 только на здравствие. 30 на здравствие. Ну, Настя. Ох и Настя. Ну да, может 30 и на здрасте. Не, ну если мы будем собираться, как мы обычно собираемся, 20 минут мы только все в кучу сходимся, то, конечно, 30 минут, да. У нас 40 минут пойдет только на здрасте и загибку, да. Только... Ах, вот с чего сделала. Говорит, девочки, я не сказала. А ну, почитайте комментарии. Натальи Смирновой хитрюги говорит, девочки, ведь я не сказала, из чего я его сделала, свой пенал. Я схитрила, просто обклеила 2 разных по размеру втулки трубочками. О как! Так, ну что, будем сворачиваться, потихоньку закрываться. Спасибо, что были со мной. Меня поддержали. Насмеялась, конечно. Завтра добиваем это дело мы до конца. И все.
И потом, может, завтра пообщаемся, что мы будем плести на следующих эфирах. Девочки, только что-то маленькое. Не будем такое прям здоровое плести, потому что как-то девочки на том эфире говорили, что давайте сплетем котодомик. Котодомик в прямом эфире в любом случае не будет. Это очень долго. Это будет отдельно мастер-класс. Потом еще что-то говорили. Вот я не помню. В общем, неважно. Это уже такое дело, разберемся. Тоже, корзины тоже говорили, за корзину какую-то сплести. И пикниковую корзину хотят. Ну, все маленькое мы в эфире можем плести. А все вот большое, конечно, это будет отдельно мастер-класс. Все. Плетем, доплетаем завтра. Ну, Наталья, главное, что ребенок доволен, а все остальное это такое же. Второе. Все, встречаемся завтра в 5 часов вечера по времени Украины. Не, а что оно мне должно затираться? Нет. Все прекрасно, мне только бумага тут затирается. Нет, все хорошо. Трубочки хорошо обработаны. Все хорошо. Ничего нигде не затирается. Все прекрасно. Давайте красивую вазу. Настя, я тоже рада, что вы с нами. Так, ну, в общем, девочки, вы подумайте, и мальчики, вы подумайте до завтра, что такое маленькое можно сплести. Может, кувшинчик какой-то декоративный, ну, небольшой. То есть свободно можно это будет сплести. То есть, это мы договорим. Давайте договоримся завтра. До завтра подумайте, а мы уже решим. Все. Завтра в 5 часов вечера, 17 ОО, мы с вами встречаемся. Время Украины. Все. Хорошо. Все, завтра тогда встречаемся. Уже столько уже наговорила. Все. Всем хорошего ночи, вечера, у кого утро. Желаю огромного здоровья. Спасибо, что со мной меня поддерживаете. Всех обнимаю. Пока-пока. До завтра. Напоминаю.